I'm home on a rogue, I'm attempting all the ground. I'm here just to say that I just want not make a sound. You tell me what you need me when you come and cut me down. the way. You tell me that you're sorry, didn't think and turn around. And just say that it's too late to apologize. Молодцы! Молодцы! Спасибо, большое спасибо. Да что не маев, Вальд Денис и Шегал Дмитрий. Кто придумал все это? Мы все вложили в эту часть своей души, часть того, что каждый из нас умеет. Допустим, я отвечал за какие-то гармонические моменты. Денис отвечал за хореографию. Саян тоже принял непосредственное участие во всем этом. Саян, значит, ты доволен выступлением? Я думаю, мы достойно выступили. Последний вопрос, который я задам вам перед тем, как мужчины будут говорить, ночки так так себе или все-таки сложноватые? Вы издеваетесь? Простите. Это было очень сложно. Ну лично для меня это было очень сложно, но мы расставили правильные приоритеты, наверное. Вот. Ну в общем-то все получилось. Сколько поспали? Вот я поспал где-то часик. Спали на полу, да? Я, так, я правильно понимаю? Да это не самое плохое Готовят место. гастрольной жизни, правильно. Мы так да. тоже на полу спим. Хорошо. Мужчины. Можно я прям возьму слово вкратце? В вашем случае, такое вот какое-то первое субъективное мнение, такой вот чан, значит, туда насыпали плова, рыбного форшмака и сверху засыпали салатом оливье, перемешали, и вот нам как бы вот подали. вансом, я бы, скорее всего, наверное, проголосовал за Дмитрия. Его какая-то вот все-таки органика, хоть и не до пластика, не до вокал немножечко вот в этом номере. Ну, все-таки, конечно, не, не согласится да, с тобой. Мне немножко, потому что вот, допустим, двое ребят, Денис и Дима, они как-то гармонировали с собой. У меня даже проехала мурашка довольно жесткая. На самом деле, и песня, и песня непростая. Там постоянный переход на фальцет, и втроем это сделать... Это достаточно сложно. И с точки зрения артистизма, э, понравился больше э, Денис, потому что он с самого начала был абсолютно в, внутри этой музыки. Но тембр, конечно, просто сумасшедший у Дмитрия. Итак, внимание, руки. Я все-таки, все конечно, за Дениса. Вы, так понимаю, за Дмитрия? Да, за Диму. Да. Сергей, ты или в меньшинстве? Я проголосую за тембр, но я надеюсь, что девчонки все-таки отметят э, также и Жмите. Дениса. Дима. Да, Дима. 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 Дмитрий. Дмитрий. И в третьем туре Денис Саян. Вообще не буду говорить ни про качество голоса, ни про уровень танцев. Просто было обаятельно, весело, и вы очень хорошо смотрите все вместе. Я вот могу отдать свой голос за любого из вас. Анечка. Я хочу отметить одно очень крутое качество как продюсер. Вы вышли на сцену, и вы, каждый из вас, показались на голову выше, чем я увидела вас в первом туре. Секундочку, перебью. Да. Можно, пожалуйста, аплодисменты продюсеру Седоковой? Да, это Тим, ты снял а у меня ты... с языка. Можно я про группу тоже в свое последнее слово? Ребят, спасибо вам большое. Для меня это какая-то услада для ушей. Отличная песня, которую я обожаю. Отличные голоса. А Саян вообще не ожидала, какое, какое преображение. К сожалению, мы должны выбрать только одного, а так бы выбрали всех троих. Итак, мы выбираем Дениса. Денис, ты в следующем туре, Саян. Сейчас мы услышим стук твоего сердца. Константин Меладзе. Это весьма и весьма равноценные ребята, которые ну, выступили, мне кажется, вот на, на том уровне, на который они сегодня способны. С каким-то небольшим, небольшим пере, перевесом в, по совокупности всяких разных факторов, лично мне больше понравился Денис, поэтому я проголосую за него. Э, Саян, мне очень жаль, но на этом твое участие в нашем проекте, к сожалению, закончено. Удачи тебе. Как дела? Да, и хорошо, и как-то немножко печально. Почему и... печально? И... Почему? Я, ты стоишь там, я вижу у тебя мокрые глаза, и вот-вот скатится -вот слеза. Просто обидно, что мы проделали такую работу все вместе. Вот, и хороший человек, и ну, профессиональный. Не знаю. Не Но обидно. при этом тебя же выбрали. Это нормально. Это да, нормально? Это очень дорогого стоит, когда... А я же сама начну да. плакать. Да. сає. Uh, so <laughs> у мене просто немає слов, Ну я щаслив, що я попробував. Попробую. А, поучастовував у цьому конкурсі і познайомився з дуже хорошими крутими людьми. Ідять якісь. Отмої. Буде все хорошо. Ти молодець. Дякую тобі. Ця трійка гідно пережила пекельну ніч. Вони були єдиною командою і максимально виклалися на сцені, а лідер групи Денис не тягнув ковдру на себе. Але цього виявилося недостатньо, аби пройти разом у наступний тур. І Саян повертається додому.